Я дуже дякую Роману Вішайку. Як би так сформулювати міністру соціальних мереж? <рес> Самозваному, званому, да, самоназваному. Тоді ключове питання. А що Для вас перемога України в цій війні? Ну, для мене війна має для України стати таким отрезвляючим фактором. Частично вона стала. Тобто многі люди все-таки поняли, що так далі жити не можна. И в то время, как армия должна была усиливаться, да, и какую-то вот эту вот границу нашу очертить, чтобы, по крайней мере, не допустить экспансии дальнейшей российской, а в это время наша государственная машина должна была серьезно меняться. То есть нас, наш этот прогнивший Запорожец должен был превратиться в какой-то современный автомобиль. Ну, пусть не Тесла, да, угу. какой-то мотор, но все-таки какой-то современный, да, современный какой-то... Такой аппарат, который был бы таким обслуживающим центром, сервисным центром для граждан, mm -hmm. а не каким-то вот таким вот аморфным, полузгнившим, еще совковым авторитарным аппаратом местами. И тюга натрапалась. Пока только отдельные элементы меняются, да, то есть отдельные какие-то точечные реформы происходят, но этого, к сожалению, очень мало. Да. Я стреляю, ты хочу, Дякую, Рум.